Фу. О, переехал на ту сторону. Ехал тудой. А что там была за желтая дорога на это, я так и не понял. Кстати, надо хлопнуть 3 раза. Раз, два, три. Побуквал. Сейчас камера повернута. Камера повернута. Что-то.
Ого. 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 Ничего себе. Вот это да. Ого. О, о, я не ожидал к этому, если б я знал заранее. О, если б я знал заранее. Я бы подготовился, я бы на пониженный переключился. Я что-то не ожидал я. Ой, мама родная. Я не могу даже тронуться. О, о. Жестко. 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 О. Жестко. Да, когда-то я сюда доехал, увидел эти дачи, испугался и дальше не поехал. Думал, что там проезда дальше нет, что я в тупик заеду в даче. Это еще до войны было, до 22-го года. А тут, оказывается, можно было сквозняком проехать. Ну, не знал я дороги. Не знал. Не знал, плюс боялся. А тут, оказывается, можно было спокойнюсенько сделать круг. Так, надо было уйти на дорогу направо. Мне подсказывает Страва, что я с маршрута съехал. Надо вернуться. Да, возвращаюсь. Вот сюда, оказывается, надо.